Мария Владимирович. Я хочу сказать по поводу сегодняшней акции, которая происходила в Житомире Воздобной администрации. Цель акции была совершенно простая. Хотелось просто пообщаться с губернатором, узнать, что сделано хорошего, что плохого за время его нахождения на, держ... на государственной работе. Вот. Было все вроде бы нормально. Вот как бы услышали его, зашли в кабинет, задали вопросы, но ответов на все вопросы мы не получили, которые мы хотели услышать. Когда его назначали на должность, им было обещано, что все назначения будут делаться совместно с громадой нашего места, области, что мы давали пропозиции на те или иные должности людей, вот, которых мы знаем в городе, потому что у нас получается так, Область вроде бы не маленькая, много умных людей живет. Вот. А получается, так, донецкие приходят, донецких назначают, николаевские приходят, николаевских, э -э -э -э, львовские, львовские. Ну, так оно не должно быть. Для того, чтобы область нормально процветала и работала, громада нашей области должна взять на себя ответственность, должны тех людей, которых выдвигать, нести за них тоже ответственность, чтобы нам потом не было стыдно людям в глаза смотреть. Мы абсолютно против того, чтобы блокировались высокорентабельные предприятия, не давались им там марки, как великороводочным завода, чтобы они тормозились, потому что бюджет и так у нас очень слабенький. А великороводочные – это очень сегодня сильное предприятие, которое одно из крупнейших, которое может пополнять каким-то образом бюджет. Вот. Мы бы хотели, чтобы в области также был наведен порядок, потому что опять хаотично вывозится песок, опять роется камень Валевский. Вот. Никто не говорит, что там что-то законно, незаконно. Оно просто продолжает это все делать. Эта власть должна разобраться. Вот. И навести в этом порядок, потому что ситуация сегодня, ну может дойти в таких вот местах, там, где большие скопления людей, когда там касается вопрос бизнеса и денег, чтобы не случайно не получился такой сюжет, который вышел в Ровенской области, в саду. Это надо предостеречь. Поэтому надо это все остановить, довести этого до конца. Люди хотят зарабатывать. Значит, делать какие-то артели, давать законы, чтобы люди работали, сдавали государству. И всем вот это будет большой плюс. И все, как говорится, будут Довольны и государство, и бюджет, и также люди предприниматели. Вот. Ну, да, продолжим. Да. Последний, как говорится, таким вот неправильным назначением по молоде и спорту девочки-писателя, которые там пишет какие-то статьи. Вот. Вместо того человека, которого говорила громада нашей области, вот, мы его предложили, нас опять не услышали. То есть получается так. Вы предлагаете, а мы будем делать так, как мы считаем нужным. Мы же не просто ставим человека и предлагаем его. Мы знаем этого человека очень много лет. Он вырос в этом сделал очень много спорта. он в этом знает Его опять оставили за бортом. Так делать нельзя. Почему у нас сегодня такая разруха и везде? Потому что нет ни одного специалиста у власти. Сегодня хирурга могут поставить летчикам, писателя начальника милиции, потому что только есть квоты, партийные квоты. Это есть большая беда. Вот. В принципе, акция прошла спокойно, просто маленькая тут получилась такая непонятная ситуация, связанная с тем, что нас просто не хотели пускать, приезжие люди из Коростышева, там еще с каких-то районов, чтобы мы зашли в обл. администрацию. Вот. Ну, слава Богу, все обошлось благополучно. И вообще мы хотели бы работать... С любым губернатором был бы он Львовский, Киевский, откуда, откуда бы ни был, чтобы он слышал громаду, чтобы громада за него готова была работать, драться и его отстаивать. Потому что мы хотим совместной работы, потому что мы знаем свою область. Мы прекрасно понимаем, что в ней есть, что в ней ценного, чего плохого. И мы хотим в этом участвовать, чтобы все довести до логического конца, чтобы мы, жители этого города, жили и обеспеченно, и бюджет хорошо пополнялся, чтобы была дружба, а не какой-то такой вот, получается, хаос между партийными организациями. Одни против, другие за. Так нельзя, чтобы было. Мы должны все работать на благо нашей области. Тогда и в Украине будет порядок. Поэтому я хочу, чтобы нас правильно поняли. Мы приходим для того, губернатору, на переговоры, в милицию, начальнику милиции. Мы только предлагаем свои услуги. Мы хотим участвовать в нормальной работе нашей области. Помогать, ставить ее на ноги, поднимать ее с колен, чтобы все работало как часовой механизм. Вот. Безошибочно и правильно. Вот такой целью была сегодня эта акция. Мы считаем, что если нас услышали, слава Богу, готовы работать, поддерживать и продолжать, как говорится, дальше. Ну, желаем, чтобы нас услышали просто. Очень хотим.